заходи на Анвап. Смотри фильмы онлайн или качай на телефон или планшет бесплатно. До 6500 рублей в 1xbet при регистрации по промокоду Шерлок. Бог, которого можно понять, уже не Бог. Уильям Сомерсет Моэм. Трифария Дива. Аксор Руссо Морриси. Имбре Мауфер. Ту, Мэтэр Фругифер. Трифария Дива. Ту, Мэтэр Фругифер. Рури Витсас, Туо Суперпусне. Imbrem Aufert, Axolus und Boris. Великая богиня. Богиня плодородия. Обрати свой взгляд к земле. Великая богиня. Заставь солнце сиять. Великая богиня. Богиня плодородия. Обрати свой взгляд к земле. Заставь солнце сиять. Великая богиня. Богиня плодородия. Обрати свой взгляд к земле. Заставь солнце сиять. Бежим. Бежим. Держите меня.
Первый король. Они забрали наш скот. У нас нет земли. Мы одни. Боги не заботятся о нас.
поешь. Какой смысл в еде? Мы в Альбе. Ты знаешь, что завтра случится. Поешь. Ведь еще ничего не случилось. Это Бог. Великая богиня, мать богиня плодородия. Пусть твой священный огонь будет гореть для нас. О, священные воды рек, о,
оставь нам жизнь, которую ты даровала нам. Огонь, который уничтожает наших врагов, защищает меня и мой народ. Посмотри на всю нашу боль. Достаточно с нас. С нас достаточно. Выбери меня. Выбери меня. Ударь меня. Доверься. Просто ударь.
Жестче. Еще раз. Мама. Защищай своего брата. Всегда защищай его. Да благословит тебя Бог. Мама, останься с нами. Быстро. Бегите скорее. Этот раз Бог на нашей стороне.
Брат, Бог на нашей стороне. Мы больше не одни. Альба отправит за нами своих воинов. Мы не можем остаться здесь. За узким проливом, на вершине склона, есть проход. Возможно, там мы смогли бы перейти реку. Но туда нет дороги. Здесь есть лес. Еще никому не удавалось выйти из леса живым. Эта земля принадлежит жителям Велии. Этот лес проклят. Там полно духов. Они прячутся среди деревьев. У нас нет выбора. Если хочешь жить, брат. Давай же, брат, вставай. Прошу, вставай. Ты не можешь взять его с собой. Оставь его здесь, пусть он спокойно умрет. Мой брат жив. Мы не можем рисковать нашими жизнями, спасая мертвеца. Мы живы благодаря им. Пока он может нести, они пойдут с нами.
Это была плохая идея. Взять с собой женщину. Я обещал брату, что мы принесем огонь. Иди вперед. Привяжи его ко мне. Мы не можем просто так сидеть. Вставайте все вы. Ночью мы отдохнем и на рассвете отправимся в путь. Ты понимаешь, что так мы все умрем? Чем скорее мы уйдем отсюда, тем быстрее будем в безопасности. Ты не выживешь один в лесу. Нам будет легче защищаться, если мы будем держаться вместе. Как мы будем защищаться? Альба не пойдет за нами сюда. Это земля жителей Велии. Если мы останемся здесь, то духи нас схватят. Или волки перегрызут нам горло. Марш, успокойся. Духи не будут тебя трогать, если ты не будешь привлекать их внимание своими криками. Как и жители Велии. Кто-нибудь пойдет со мной? Ты? Да, ты. Мы не можем идти одни. Тогда вы сдохнете. Вы все! Все сдохнете! Я голоден. Пойдем. Мы не можем останавливаться. Нет никакой надежды. Он сам виноват. До него дотронулась жрица. Теперь он проклят. Мы не можем взять его с собой.
брат. Не трогай его. На нем проклятие Бога. Мы должны принести его в жертву, если хотим выжить. Таково желание богов. Дай мне убить его. И ты спасешься вместе с нами. Никто не хочет причинить тебе вреда. Подойдешь ближе, я убью тебя. Послушайте меня. До этого человека дотронулся огонь. Бог будет убивать нас одного за другим, пока он жив. Мы все умрем. Убить его. Убить его. Сделаешь еще один шаг, и я клянусь, что сегодня ты отправишься в царство мертвых. Ты умрешь вместе с ним. Запомни мои глаза. Кто еще хочет умереть? Кто еще хочет умереть? Ты. Раб. Ты хочешь умереть?
Посмотрите на его лицо. Он это я. А я это он. Проклят. Разве нет? Это был огонь. Все будет хорошо. Рем, я хочу есть. Я хочу есть и пить. Я скоро вернусь. Мой брат хочет есть. Тоже думаешь, что он проклят? Никто не знает желания богов. Защищай его так, как я буду защищать тебя. Не подпускай к нему, пока меня здесь не будет. До рассвета, если боги пожелают, я вернусь. Ты не можешь охотиться в этом лесу один. Перестань. Он не вернется. Тефари был прав. Давайте оставим здесь жрицу. Мы можем избежать проклятия. Сделаем то, что надо сделать. Что, если его брат вернется? Он проломит нам наши головы. Скоро рассвет.
Мы должны принести его в жертву Богу и уйти. Нужно попробовать спастись. Что ты делаешь? Мы не должны убивать друг друга. Мы вместе дойдем до реки, а там все пойдут своей дорогой. Послушайте меня. До него дотронулся огонь. Бог не оставит нас живых, пока Он среди нас. Опасно находиться рядом с огнем. Это правда. Но кто из вас понесет его? Кто испачкает руки его кровью? А ты, старик, хочешь пойти против богов и обречь нас на гибель? Хочешь понести его на своей спине, ведь брат бросил его? Давайте. Ну же, становитесь крок. Зачем? Ты разожгла огонь. Он проклят богами. Отойди. Отойди. Отойди от него. Никто не может пресечь круг священного огня. Повсюду святая земля. Отойди. Отойди, и мы тебя не тронем. Давай. Пройди через огонь. Если ты и правда веришь, что это твоя судьба. Пусть твоя могила покроется колючками, Кай. Пусть твою душу будет вечно мучить жажда. Маны не будут сидеть рядом с твоим пеплом. И голодных собак будут кормить твоими грязными костями. Пусть твоя могила будет на проклятом месте. И пусть все забрасывают ее острыми камнями. Если бросишь вызов божественному огню, то будешь навсегда проклят. Он вернулся. Это невероятно. Oh,
Ешьте все вы. Это сердце самого большого оленя на болоте. Перед смертью он преклонил колени передо мной. Съев его сердце, ты пробежишь через все болота. Ты залезешь на самые высокие горы. И пройдешь со мной через Тибр. Там мы построим наш город. И ты больше не будешь бояться спать по ночам. Мой брат. Что ты делаешь? Залечивает рану. Она не причинит ему вреда. Земля мягкая. Надвигается туман. Сегодня будет дождь. Готовьтесь выйти в путь. Боги добры к нам. Посмотрите на меня. Огонь защитил моего брата. Мой брат жив. Я пережил гнев Тибра. Я спас вас от смерти Альбы.
Я накормил вас. Вы не прокляты. Вы не одни. Мы пройдем через болото. И когда жители Вилли атакуют нас, мы будем держаться вместе. Смотрите на своего короля. Вы больше не звери. Мы одно. Мы единое целое. Скоро у нас будет собственная земля. Если кто-то хочет уйти, то пусть уходит сейчас. Если кто-то хочет предать меня, сделайте это сейчас. Те, кто останется, будут моими глазами, пока меня нет. Моими ушами, пока я сплю. Моим сердцем, пока я сражаюсь в бою. Мы будем внушать страх. Мы тот самый ужас, который не будет давать вам спать по ночам. Мы будем жить сегодня, завтра и до того самого дня, когда мы встретимся с богами. До того дня, когда мы встретимся с богами. Yeah.
трогайте его. У вас больше нет защиты. Все ваши воины мертвы. Что вам надо? Покажи мне жилище, которое по праву мое. Я теперь глава этой деревни. Помогите моему брату. И дайте ему отдохнуть. Твоей силе было что-то нечеловеческое. Что ты видела? Я видела что-то вроде света вокруг тебя. В тебе много знаков. А теперь, что ты видишь? Больше, чем человека. Только Бог может взять меня. Бог?
Что происходит? Это танец, честь погибших воинов. Стой. Отдай это королю. Владеешь искусством гаруспиков? Единый свод правил управляет богами и живыми существами. Судьба написана во внутренностях живых. Двое соединены в одно. Их нельзя отделить. Братья. Среди вас стоит король. Он построит новую империю, которую мир еще никогда не знал и никогда не узнает в последующие годы. Короля будут долго помнить, даже после его смерти, как Бога. Орда мужчин будет подчиняться его командам. Он соберет людей вместе, и они будут защищать друг друга, ведь они так долго были рабами. Однако я вижу кое-что еще. Продолжай. Говори до конца. Я не боюсь желания богов. Только один из двух останется в живых. Один отделится от другого. Для одного будет сиять свет, другой погрузится в вечную тьму. Мой брат идет на поправку. Из двух останется только один. Брат убьет брата. Только из этой крови родится король. Из этой братской крови. Это будет его силой и его даром. Таково желание богов.
Повинуйтесь воле богов, мой король. Подойди. Не бойся. Ты слышал? Ты сам спас меня от неминуемой смерти. Ты будешь хорошим королем. Не бойся, брат. Я буду рядом с тобой. Что, если эта женщина солгала? Никто не может противиться желанию богов. Убей меня. Убей меня, брат. Она соврала. Она наказывает нас за то, что мы похитили ее. Она передает послание Бога. Ты не можешь противиться его желанию. Бог бросил нас. Король, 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 король. Мой брат жив. Рем, остановись. Вы не понимаете? Ее Бог хочет видеть нас всех мертвыми. Оставь ее, не трогай Бога. Что ты знаешь о Боге, старик? Я прошу тебя, Боже, спаси нас! Тихо! Я не решаю, какое будущее мне видеть. Я говорю только от имени богов. Ты хочешь запутать меня? Повинуйся богам. Ты будешь жить во славе. Будешь воевать с ними. И тебя уничтожат.
Если повиноваться воле богов, значит убить моего брата. Тогда я единственный бог, которого я признаю. Прошу, не обрекай меня на такую ужасную смерть. Лучше сразу убей меня, Рэм. Если твой бог любит тебя, тогда он спасет тебя от голодных зверей. Я – моя собственная судьба. А ты – знак моей победы над богами. Не проклинай меня, ведьма! Рэм, я тебя не проклинаю. Я молюсь за тебя, спасая себя. Уходите. Уходите! Никто не должен трогать тело. Вот что происходит с теми, кто не подчиняется. Ты исцелился. Ваш король исцелил его. То, что я сделал, было сделано не напрасно. Где она? Она была ведьмой. Что случилось со священным огнем? Я спас тебе жизнь. Огонь был единственной твоей надеждой. Теперь мы остались ни с чем. Позволь женщинам похоронить его труп согласно их обрядам. Стой! Остановись! Никто не будет трогать это тело! Ты будешь делать то, что я скажу. Приди в себя. Ты должен подчиняться мне. Ты понял? Ты должен мне подчиняться. Прошли дни, когда мы повиновались воле богов. Достаточно. Рэм. Не смей. Склони голову перед своим королем. Склоните свои головы! Пока мы
Делайте, как он сказал. Ты смотришь на огонь, брат? Вот огонь. Вот и твой бог. Рим, остановись. Разве Бог остановился, когда нас взяли в плен и тащили, как животных? Или когда нас заставляли драться друг с другом? Власть строится на страхе, брат. Люди боятся богов. Вот почему боги контролируют их. А как же ты? Ты не боишься богов? Посмотри вокруг. Мы одни. Как думаешь, кого боятся эти рабы? Чье имя заставляет их дрожать? Кто заставит их подчиниться? Рем, вот кто. Я буду огнем. Для нас больше нет богов. Мы вместе. Нет ничего важнее этого. Ты правда не веришь в богов?
Кто здесь? Кто здесь? Кто здесь? Что я наделал? Беги. Я вижу, что план богов подходит к концу. Мы все были частью этого, сами того не желая. И я тоже. Мы спасли убийцу. Что это значит? Беги. Посмотри на ужас, который оставил после себя твой брат. Где он? Утром он ушел.
Огонь погас. Я больше его не вижу. Мы похороним все тела вместе. Без воинов у нас нет защиты. Мы должны уйти из деревни и выбрать себе вождя. Огонь выбрал тебя. В течение долгого времени ты будешь смотреть за огнем. Постоянно. И если он когда-нибудь погаснет, твоя жизнь тут же закончится. Бог выбрал тебя для этого великого дела. Река рядом. Пошли. Всадники Альбы. Они доберутся до моего брата. Не уходи. Никто не знает, что Бог приготовил для него. Оставь его. Он бросил вызов богам. Что он сделал? Это моя вина. Твой брат убил наших отцов. Он осквернил нашу землю. Никто не может победить Альбу. Они самые сильные. Но это еще не все. Пока Альба
сильна и опасна. Никто никогда не будет свободным. Никто. Это наш враг. У нас у всех одна и та же судьба. В чем дело, господин? Ты разве не слышишь? Нет, господин. Я ничего не слышу. Стервятники приближаются. Скоро мы будем на другой стороне. Александре. Люди Альбы! Воду! Быстро воду!
Стой. Ты стой, брат. Он один из моих людей. А все они мои рабы. Теперь они свободные люди. Они наши союзники. Ты в долгу перед ними. А ты в долгу передо мной. Я выиграл их в битве. Кто дал тебе право заключать с ними соглашение? Оставь меня! Опусти оружие! И дай ей уйти. Это священная земля. Кто сказал? Я Кай. Я тот, кто принес огонь. Назад. Назад! Не подходите! Арент, дайте нам уйти. Арент.
Этот огонь погубит нас, брат. Сила внутри нас. Внутри. Нет никакого Бога. Ты понимаешь? Не смей пересекать линию. Одна жизнь. Одна любовь. Одна цель. Одна цель. Один путь. Один путь. Одна сила. Один эксперт. Или что? Что ты сделаешь? Ты хочешь стать королем? Давай. Убирайся. Посмотрите на вашего короля. Трус. Брат. Рим. Забери меня с собой. Ты будешь жить. Я заберу тебя с собой.
И мы будем вместе. Ты построишь безопасный город. За рекой. И похоронишь меня там. Мой король. Я ничего не вижу. Я здесь наша земля, брат. Судьба, что уготовлена богами, теперь исполнена. Теперь мы объединимся с теми, у кого больше ничего нет. И все люди вдоль Тибора будут частью этого союза. Но этот город рождается из моей боли. И из крови моего брата. Ночью его душа постучит в ваши двери, чтобы напомнить вам о цене будущего. И вы, боги, несмотря ни на что, не увидите больше моего меча. Лучше бы я умер. Пусть эта братская кровь, что просачивается в нашу землю, сплотит всех нас. И только одно слово будет эхом раздаваться в голове каждого, кто осмелится зайти на нашу землю и напасть на нас. До 6500 рублей в 1xbet при регистрации по промокоду Шерлок. Трепещите. Это Рим.
753 год до нашей эры. Год основания Рима. После основания города Ромул собрал бедняков убить со всех городов. Он даровал им полную свободу и сказал, что больше они никому не проявят милосердия. Плутарх, первый король.